Информационные технологии, которые на сегодняшний день используются э, всеми нами, как в Украине, так и в принципе в мире, способствуют возможности построения и организации сообщества с, на демократических основах в первую очередь. И второе получение высокой степени эффективности взаимодействия между государством, э, бизнесом и гражданами. Вторая составляющая нашей философии состоит в том, что необходимо применение или широкое применение аутсорсинговых систем, что подразумевает каждый из субъектов хозяйственной деятельности или потребителей или государственных институтов. Фокусируется на тех заданиях и на, той, на, тех, на тех целях, которые перед ним поставлены и которые он обязан выполнять. Что мы предлагаем? Мы бы хотели представить сообществу и государству возможность внедрения универсального инструмента общения налогоплательщиков и непосредственно налогополучателя, то есть самого государства.